Добрый афганский полдень. Сегодня у нас очень интересный, насыщенный день. Сегодня мы едем на настоящий афганский авторынок. Эта тема очень интересна автоблогерам. Таковым я не являюсь. Но мне самому интересно, почему здесь столько хороших машин. Ни одно утро в Афганистане не начинается без кофе или энергетика. Но мы предпочтение отдали сегодня кофе. Якобс аромат. Кофе Якобс аромат, да. Здесь больше нечем себя побаловать. А если есть чем, то можно в трехколесной телеге покататься с лысой головой. Это кто любит себя побаловать. И будут катать по тому кварталу, где ты живешь, и все твои родственники. И будешь долго объяснять, почему ты лысый. Но если ты лысый, все знают, что что-то тут не то. Ну, это одна из форм наказания за неправильные поступки. Измена, алкоголь. Третий какой пункт? Воровство. Воровство. Ну, сейчас такового нету, в принципе. Не так все серьезно, как это раньше было. Но если раньше вы увидели безрукого, значит, или это где-то получил травму 50 на 50, в общем, или он тот самый. Когда хотят на одном велике сразу троем проехать. Салам алейкум. Для кофеманов. Запоминайте название заведения, больше их нету. Слайс. Нет, слайс, да. Да, слайс. Слайс. Позади меня очень много всевозможных сладостей. Но жена сказала, возвращайся домой только худым. Поэтому кофе без сахара, без молока, без сгущенки, без кофе. Что бы ты хотел попробовать из еды, из русской? Из русской? Салат оливье. Серьезно? И все? Да, что там еще Борщик. есть? Борщ не. А что там у вас еще есть? Пельмешки. Да, у нас тоже есть манты, в принципе. Так, что еще тебе предложить? Салат оливье, салат из кукурузы, салат из сердца. Вот это лет по Из салатам. сердца? Да, ты не пробовал? Очень классно. Нет, честно, не пробовал. Из Подписчики сердца. знают, да? Классно. Значит, как? Это... Это вместо кофе. Да. Такие вот дела. Афганская, настоящая. На арабском написано. Не написано? Написано. Это с Турции привезенные. Не, это афганское. Ты просто наступишь на этом, на тех маленьких бутылках, а тут на арабском. Единственный минус, конечно, это то, что мы неправильно выбрали время. Но надеюсь, все будет хорошо. Потому что сегодня пятница, джума намаз, видите, дороги свободные. Сегодня в Афганистане уже выходной. То есть молитва, и все занимаются своими делами. Водитель в шоке, он на них кричит, он пока на светофоре замедлил скорость, тут уже пол машины едет. Эй! Дедушка зацепер тоже. Это бесплатно, да, так едешь, я понимаю? Да. Или минимум какой-то платишь? У нас так ездят, их называют календарь. Это человек, который собирает за проезд, чтобы не занимал место внутри машины, до которой можно заработать десятку Лишнего. Он висит на улице. Весь день висит. Весь вот так. день, да. Весь день. Я бы не сказал, что это приемлемая для этого мужчины работа, потому что он старый. Но молодые ребята работают. Чтобы понапрасну не терять время, расскажи, пожалуйста, что собой представляет афганский авторынок. Афганский авторынок представляет собой продажу машин, которые привезены из-за границы, в основном бэушные,
ну, в 90% случаев. И он делится на два типа, которые привезли из-за границы и которые уже поездили по Афганистану. Те, что поездили уже по Афганистану, они дешевле, чем те, что только привезли из-за границы, ввиду того, что ты видел, как мы с тобой ездили, там, Саланг Да. и все эти. То есть машина и эксплуатация эксплуатируется намного хуже, чем за границей. Насколько они будут дешевле? 1500, например. Ну, если машина стоит 5, то она будет стоить 3,5. Если она уже по Афганистану поездила. Плюс у нас еще есть система номерования. -1, -2, -3, -4, -5, -6. На данный момент дошло до -6. Это значит, уже 600-тысячная машина в Афганистане завезена. Те, которые идут там 4000, 400-тысячные, 200, 100-тысячные, они дешевле, потому что год завезения в Афганистан, год, когда их завезли в Афганистан, все ниже и ниже. Значит, они эксплуатируются все больше и больше в Афганистане. То есть машина, завезенная в 2013 году в Афганистане, это -3 или -2. Вот. Потом есть автомобили резаные наполовину. Есть автомобили, которых только крышу подрезали. Они тоже ценятся дешевле, потому что аэродинамика и шасси, все это уже нарушено. Мы видели такие машины, Да. когда она кривая ездит. Да, криво едет. Она тоже стоит очень дешево. Нужен очень хороший мастер, чтобы он смог ее нормально собрать назад, сварить. Но вот я не думаю, что вот по таким дорогам, если она резаная наполовину, то надолго хватит той варки. Или может сварщики лучше знают, но если как бы как человек не технический и вижу со стороны эту проблему, то есть если я сейчас разломаю игрушку на 2 части, машинку, я ее заскочу или там заклею, то понятно, она будет там играть как гармошка. понимаешь? Нецельная конструкция. Конечно. Поэтому такие машины тоже дешево ценятся. Вот, в принципе, там есть такое, не крашеный, не битый, проверяют по таг номеру, в какой стране была машина, что произошло, какая авария. Ну, и как бы в основном сюда едут машины, у которых такие небольшие, там крыло подмяли, бампер подняли, там подмяли, и все такое, их привозят в основном. Плюс вот эти машины, они очень дешевые за границей, они стоят там 700, 800, 900, ну $1000 максимум, машины 97 года. А тут они там с растаможкой, со всем учетом номерного знака и всего остального обходятся, наверное, 2500, ну и продают там до 3-3,5. Самая любимая марка, модель в Афганистане? Отечественный производитель Toyota. Отечественный? Это мы так шутим. Потому что кроме Toyota в Афганистане ничего нету. Ну, есть Lexus и тоже филиал Toyota, понимаешь? Есть BMW, есть BMW, есть Mercedes. Ты видел Range Rover, да? Есть Chevrolet и Camaro, ну такие, их много для того, чтобы их сдавали в аренду на свадьбы, на какие-то мероприятия. Но вот машины, которые ездят там 60-70% населения, это Toyota. Расскажи, пожалуйста, по поводу тонировки. Тонировка запрещена обычным людям, обычным гражданам. Она только разрешена военным, разрешена людям с большими чинами, министру, замминистру, ну и такие. То есть мы не можем сделать тонировку, у нас должен быть аквариум, чтобы было видно, что внутри происходит, то, кого вы перевозите, чтобы им легче было с досмотром на чекпоинтах. Чекпоинтов много, и каждого останавливать, вот это спусти окно, сзади, спереди, просто сказали, что вот граждане обычные не могут. ТО. Очень интересует этот вопрос. Да. Техосмотр делается раз в 3 года. Машину досматривают в одном месте, в техническом. Потом с отчетом этим ты идешь в само ГАИ. В ГАИ дальше процедуры по кабинетам. Короче, вся эта услуга раз в 3 года стоит около 14 тысяч афгани на вот такую легковуху. $200. 1000 афгани, это $200. $200, да. Бензин. Бензин 62 афгани 92, 60 80-ка, дизель 65. Если есть 95-й в некоторых местах, в некоторых провинциях, то он стоит, по-моему, 67. Камеры, штрафы, скоростной режим, сплошные. Камер как таковых нет в Афганистане. Штрафы имеются, светофоры работают, но в некоторых местах у нас как видят по ситуации.
некоторых местах вообще светофоры выключены просто. В некоторых местах есть. У нас на Кабул 2-3 рабочих светофора, которые люди именно придерживаются, потому что там очень такой тройной перекресток, и там нужно соблюдать, а в основном нет. Так, штрафы есть, камер нету. Штрафы выписывают официально или так? Да, официально, у них такие бумажки, короче, там печать, совсем-совсем. А какие нарушения? Ну, штрафы там за остановку в неположенном месте, за превышение я еще не видел, за то, что попросили документы, у тебя их нету при себе. Ну, может, ты забыл в другом васкеде, да, или ты не положил в машину, он тебя спрашивает документы на машину, ты говоришь, я забыл. За это может быть, то есть, ну, такие штрафы. За превышение, я же говорю, я не видел. В принципе, все. Расскажи, пожалуйста, про свои права автомобильные. Ну, автомобильные права имею? Они у тебя действующие? Нет, Когда закончились? 10 лет назад. В каком году ты их получил? Я в 1392 получил, сейчас 1402. Ну, в 1390 получил. До 92 они были действительны, сейчас 1402. Получается, Нужно ли их обновлять? Да, нужно, но в основном, когда тебя останавливает гаишник, он спрашивает у тебя за разрешение на машину, за То есть права не паспорт обязательно? машины. Права, они сами понимают, что 50% водителей в Афганистане сейчас ездят без прав. Я турист. Могу ли я взять в аренду машину и кататься? Нет. Ты можешь взять мою машину и в сопровождении со мной кататься. У нас нету сервиса аренды. Могу ли я на твоей машине кататься? Да. Без тебя? Да, конечно, пока, до первого гаишника, пока тебя не остановят. И ты не начнешь ему разговаривать на французском, отвечать на его вопросы. Есть ли в стране обязательное автострахование? В стране автострахования обязательного как такового нет. Тут по желанию. Как и с медициной, точно так же и тут. Никто не страхует, в основном это головняк больше, чем польза. Как решается проблема ДТП на месте? Вот стукнул кто-то, прав? Ну, не я же прав? говорю, если просто прочесал, ну все, Поехал разошлись, дальше. да и поехали, да. Если серьезно. Если ДТП. серьезно, там, кто виноват, рассчитается, да и сделают машину и себе, и ему. Первый авторынок. Вот такие вот небольшие участки у хозяев данных заведений есть там 10 соток, ну неважно сколько. И он сдает в аренду. И вот здесь нет такого одного большого. Вот за забором один участок, здесь другой участок, там третий участок. И вот так они идут вдоль. Их большое количество. Да. 99% машин это модель Toyota. Да. Давай начнем с этой. Да, давай. Год, цена и пробег. اینمی سال 2006 است قیمت ازی چند است؟ قیمتش $8,000 است. خب مکتوب سر ترافیک است. هنوز نچلیده در اینجا. موتر است که نوارد است از машина 2006 года. از کانادا دبی اومد از دبی. Привезли из Канады в Дубай, из Дубая сюда. По Афганистану еще не ездила, $8000. Уже подали документы на номерной знак. 80 Поэтому 80 тысяч. Да. И این 2004 است. номер плит Дора. این لمبر پلیت داره. Ага. قیمت $7,500 است. 2004 года. قیمت‌های فیکس می‌مونه. 2004 года уже поездила по Афганистану 7500. Но понятно, он оттуда он говорит, что $2300-400 будет скидка. Вот ее можно будет взять за 5, если я сейчас начну торговаться. این موترها جورآمد داره 300. Вот он сам говорит. $400. Мы с этим, мы, конечно же, можем уступить 300-400, но там дело дойдет и до выше, потому что она уже по Афганистану поездила. Ее за 5 можно вырвать. Она уже тертый калач. Ну да. Так, давай сменим модель, Да. а то мы что-то одни Да. Давай, ну как? что-то این покрупнее. 2005 اسکلاس А. اسکلاس هست منفی 5 است این 9200 قیمتش است به خاطر که این آپشنش بالاتر Ага. است Короче, Так, S-класс Так, с этим Escalade санруфом. Sunroof. Потом, ну, короче, она вся full комплект. Там чандо на airbag, Дора? این 8 درصد 8 этих airbagов. Короче, она стоит 9 тысяч. И она минус 5, значит, завезена лет года 3-4 назад в Афганистан. Так, сколько вот, смотри, изначально дают $10 000. Сколько можно сразу прям прогибать смело? Да, я думаю, то, что дают за 10, можно брать за 7.
То, что дают там за 5, можно брать за 3. Вот видишь, с какого штата типа привезли. Массачусетс. این پلیتایی است که همینجا ما نصب میکنیم این پلیت نداره А, این ну, پلیت چیز است این پلیت نمود это просто موتور говорит, для می‌کشیم. красоты این мы... اصلا پلیت У مکتوب него- سر ترافیک است У него нету пока Полетели, номерного знака, у нее полетели, нету этой машины пока полетели. номерного знака. Мы просто, говорит, вкрутили номера, типа, чтобы для красоты, для того, مدل чтобы هم можно было. 2006 است 2006 года, Чандас, قیمتش 9200 9200. Пойдем. خب در ترخی موتور میگیم ما 9000 اینا دیگه نوارد است ما اقامت داره. حیفه. Салам алейкум. چالیدگی رو نشان بده. یعنی این چالیدگی رو میگه 9000. نه نه این چند است؟ اینا لو آپشنش بالا بابا میدونم اسکاز بود. Ну, این چند است؟ Тойота, Тойота, Тойота. اما که قیمت شما بگو. این قیمت عجیبه Я даже таких моделей не знаю. Вот вообще прям древние. По А фарам. این موتور که چند است؟ جرمنی. جرمنی است Немецкая Corolla 4,5 можно А вырвать мужчина за что 3,5, не потому что она на коробке автомат, не на автомате, она на обычной коробке. این جرمنی است 2006 Можем 2006. посмотреть, вон к джипам подойти. Джипора Миши Кубибине? Да, конечно. Спроси, пожалуйста, самая дешевая Toyota сколько стоит? у Ами них? арзонтарин мотор Туито, قیمتش چند است؟ У нас, говорит, самая дешевая Toyota 2000 стоит, но есть еще дешевле. Так, это у нас... Forerunner. Forerunner, я думаю, 99 или 2000 سال چند است؟ این سال 90 است 1999 года. ماشین 6 سالن Мгм. قیمتش قیمتش 5000 5000, 1900. И еще, говорит, можно будет договориться 4,5 да и ниже. За 4 можно, До 1000 4 долларов. можно, да. Это в вырвать. рублях 360 тысяч Да. можно его купить. Вот это праворульные уже идут кроссроды. Да, Honda кроссрод. Не пилот? Не, кроссрод. И кроссрод чанд است так? این مدلش که از 2007 است قیمتش 6300 6300 2006 года. За 5800, 5500 можно будет выбрать там подешевле. این رنگ نو Ну, короче. Hilux Так, чанд это Равчик, или Это Халикс. Hilux. این آیلکس مدلش 2011 است 2011 года с номерным знаком. Цена 18 тысяч. Ну, конечно же, еще можно будет договориться, как говорится. Это дорого? Да, конечно, может до 15-14 можно будет вырвать. Так, вот это вот интересует, это И Toyota. 2000 чандас? این 2014 است 2014 года Toyota. Чандас قیمت از این? قیمتش دونیم است 10,5 тысяч. Ну, реально до скольки прогнуть? Ну, آخرش чанд? این آخرش یک 9000 میشه 9,5 он говорит, но за 8 можно вырвать. Даже миллиона не Air стоит. condition у тебя کل какой? چیزش فعال است کل Все, چیزش говорит, فعال است. включено, кондиционер. У нас гранта столько стоит. Ну, а пробег сколько у этой машины будет? То можно посмотреть. Километр чанда, кстати, когда гаштай? کیلومتر شاید یک دونیم لک گشته باشه. Может быть 250 тысяч, говорит. یک دونیم لک گشته Ну, сейчас мы не увидим, но салон хороший. Я вижу кожа. اینجا تذکره و مشخصات Да. موتور است. Это без пробега по Афганистану она. Это с пробегом. С пробегом. уже, Потому что номерной знак минус 5, это значит года 3-4 она уже в Афганистане. Минус Так, 5. ну вот, А как пожалуйста. где это минус 5? А, вот. Вот, это минус 6, ну новая где-то, года 2-1,5, наверное. Вот это 6, видишь, арабская. Ага. Потом тут пятерка бывает, тройка, двойка. Чем ниже номер, тем дольше она была в Афганистане. Вон, видишь, двойка, минус 2. Это значит, она привезена, может, в 2010 году. То есть 14 лет назад. ارزان‌ترین که 2000 است او بغل است مونه رنگ کلیده افغانستان است اندست پاکستان است 2000 рублей чек. 2000 دلار کرولا است اه، کرولا 2000 کلیده چند؟ است این 92 93 است Ага. И Мерседес чандас? این قیمت از این Ну, этот Мерседес уже видавший виды. 99 مدلش است 1999 года. 99-й, да? Да. Купешка. 6 پلیتش است 3300? موتور سپورتیست است Ага. سپورتی بنز است مارکی بنز Ну, Мы уже подгуляв. я бы ни за какие деньги его не взял. Это чисто картошку ходить на коробку. Так. На него можно за 1500 взять. Сузуки Сузуки Свифт این очень много. سوزوکی است Праворульная, видишь, приехала. из Пакистана, да? Ну, 100% откуда-то оттуда.
Почем? Чандас ये कीमत है 6000 3000 можно взять там за 2000, я думаю. за 2000. 2,5, да? А год какой будет у нее? Соло Чандаси? साल मोटर साल चंद 2005 2005 года. 2005 года за реальная цена вот сейчас 2000. А какие кимат шабуги кибиги демеш? گیره که بگیری А. این مکتوب سر ترافیک است а. بچه 3000 صحیح است Ну 2500, да? 3000 Джурамат Дора. 2800 говорит, но если 2800. покупать Я реально. понял. То есть, То если две. покупать реально, то 2, да. Можно брать. Так, ну и вот такая вот. Так, мы. А, вот мы Короллы как раз смотрели, да? Мы сейчас Да. задние. Это все были Короллы, да. Вот, говорит, которые уже в Афганистане побывали. То есть نمبر پلیت چیزا شدگی است. یا خب مکتوب از سر ترافیک است پلیتش راه شده نورده تا والش یعنی یا کلش مادرش تو 2007, 2005. یعنی ایشون پلیت اینه چی شده نورده پلیتش Скоро будет номерной знак. Они все вот в ГАИ стоят, чтобы получить номерные знаки. Насколько дешевле машины без номерного знака? بدون نمبر پلیت موصول موتر قیمت شباگو به حساب و با پلیت. این فرض مثال این خب با 2006. پلیت است نه میگم من فرض مثال 2006. به موصول و به سند و با سند چند قیمت؟ چقدر فرق خب میکنه؟ اینا فرق از او $1000 فرقش است 1000 یا زیادتر. $1000 $1000 говорит разница. به خاطر که Ну شاید я ترافیک видал и такие, которые поболее разница. Цены на 300-й крузак новый, обыкновенный и новый бронированный. Новый обыкновенный 60 тысяч. Новый бронированный 8 тысяч. А что das такне? Зери нау. А что das зор? 60. Не, зери чанда. 140 тысяч бронированный. То есть разница в 2 раза. Потому что, да, вот его делать бронированным, это головняк целый, там полностью машину разбирают. Но это не самодельный, это прям Это да, именно. профессионал. Конечно, профессионал. Тут у нас же есть Toyota официальная, в ней делают. شالیدهش ارزان است بود. То есть, Ну, говорит, бэушный, он говорит, дешевле. Чанда شالیده шалиде. 35000 Даже پیدا میشه зери. زری پلیت 300 можно найти с номерным знаком за 30 тысяч. долларов. Да, броневик. Ну, уже который в Афганистане покатался. Новый тоже, обычный за 60 можно найти, а если бэушный, 25 он даже сказал, можно найти, в зависимости от состояния, как-то его потрепал. Ну, что там, если по корпусу потрепал, взял, да, сделал, покрасил и все. Так, это у нас Lexus какого года? Lexus 2000. 2000 А, года. 2000, да. А сколько у него пробег? 68 тысяч, да? 68 тысяч, 2000 год. И цена его? Климатыш? Где-то. И речан говорим. Yazda zargу. А, 11 11 тысяч. тысяч. 11 тысяч долларов. 11 Это тысяч долларов, да. чуть меньше миллиона рублей. Вот, Да. вот эта тачка мне понравилась. Это у нас Forerunner какого года? До 2014. Да, я вижу, вот 2014 год. Пробег и цена. Климат? Да, продукт. Сколько стоит Климатыш? 20 тысяч. 20 тысяч. 20 тысяч долларов. Но 28 тысяч. 28 тысяч долларов. 28. Ну, понятно, можно будет взять за 24, можно, да? Договориться 24, можно будет, да. это получается 1 600 000, 2 миллиона рублей вот этот аппарат стоит. Ну, блин, он достойный, реально он достойный. Да, хороший. Он ездил уже по Афганистану? И Мосуль сюда, полет Дара? Да, у него номерной знак, он уже 1,5 года в машине в Афганистане. А по какой причине продают такую машину? Для чего избавляются от нее? Я не думаю, что это избавляется. Да? Это просто, может, кто-то хочет пересесть на более Высший класс? крутую, да, потому что, ну, я не думаю, что человек с такой машиной хотел бы пересесть на более низший класс. Так, и вот еще какая-то модель интересная. RAV4 2014 года. 2014 года, 2013 года, 13. 2013, да? И 13 тысяч, по-моему, да? Ну, это сходу 13 говорят, за десятку можно вырвать. 10 тысяч долларов. 900 тысяч рублей. За 10 лет пробег у этого РАФа 50 тысяч километров. Он не скрученный, он реальный? Да? Реально. 50 тысяч пробег, это вообще ни о Просто чем. за 10 лет 50 тысяч. То есть на ней только по пятницам выезжали куда-то, наверное. На МАЗ. Ну, или по субботам и воскресеньям где-то в другом месте гуляли. Еще одна точка.
Но здесь вот форанеры стоят прям в ряд. Красавчики. Ну, я считаю, что это самая лучшая машина здесь. Потому что дорог в Афганистане практически нету. यूट्यूबर रूसी अफगानी प्लेस Вот давай начнем с этой. Год, Мега. год и цена. قيمة هذه وصال صال توليدش سال تولید از این موتر 2005 است 2005 года машина. پالتش هم منفی 5 است Номерной знак минус 5, то есть رنگش سیاه است черный цвет, ну это понятно. قیمت از این موتر 12,5 12,5 тысяч. Реально цена десятка. Ну да, реальная десятка. Ага, вот это вот. Сафет чандас? این سفید 8 سالن ماشینش است 2007 مدلش است Ага. اسپورت آپشنش 900 тысяч рублей черный. با این پالت از قیمت از این موتر 2,5 هزار دلار امریکایی است 10,5 тысяч. Знаешь почему? Она спорт, у нее, короче, движок сильнее. Потому что движок сильнее, расход идет больше, поэтому ее люди не покупают, а покупают. 10,5? Ну, значит, 10,5, но до 8 можно вырвать. 8. А год? Суалычан? 2006 2006 года. 2000. А пробег? Километров чандас? کیلومتر از زیاده که بالاتر چریده چون در افغانستان زیاد چریده 200 هزار. شاید نه هزار نرسیده از هزار بالاست در 100 с чем-то тысяч, دولک короче. و 35,000 شاید چریده 235 тысяч, может, где-то так. Пробег. Так 100 или 235? Не, он сказал 235. Так, вот этот вот черненький. Он сам Он разобрался, может, да. И все, чанда, съем спурти 2006 بسیار 2007 مدلش 2007 года. اسپورت آپشنش است Спортивная тоже. 89000 است قیمت از این موتر 16500 16500 стоит. А она по километру эти чандас? کیلومتر از این هم دیگه شاید کم باشه کیلومترایشان چک نکرد Сейс. 16 чан? 16500? 16500 16500, ну можно за 14 будет где-то вырвать. از کیلومترش بهتر است پرسان نکنی چون Хо. معلوم نیست که چقدر Мгм. Это тоже спорт-версия, да? Да, Я это так тоже понимаю. Sport Edition, не увидишь все с этими интеркулерами. Edition. Да. И чандас? این موتر قیمتش هست 10900 دلار امریکا 10900. موتر SR5 است آه. اسپورت بیرونیش جور شده در افغانستان Хо. اصلا آپشنش که است SR5 است Хо, фамидом. تاپ کرومکش کمپانی است Мгм. Спроси его, пожалуйста, вот если я эту машину покупаю, в нее нужно что-то вкладывать? Или Ко- вот сколько я могу есть без проблем, кроме замены масла? اینی پرسان میکنن میگن که Только این موتر честно. اگه ما خریدم نه آه. این چقدر ما بدون مشکلات دیگه گشته میتونم که تمام موبایلش تبدیل کنم و خلاص با موتر کدام دیگه- کار و چیزا ضرورت خود نداره این موتران هیچ کدام ضرورت دیگه نداره ماده رفتار است فقط تیل پرتو موبلاینش به وقت تبدیل کو گشت گذار کو خلاص говорит, ну долгое время не нужно будет никакого там делать технического обслуживания, потому что просто менять вовремя масло, да и бензин Долго это хороший. сколько? زیاد وقت چقدر بیساد 1 سال 2 سال 6 ماه یعنی هر قدر که موتر به حساستر نگاه کنی به مو اندازه راحت که این موتر در کابل تنها میچلن چند همون که هر قدر اساس خودش نگاه کنی دیگه اونم قدر راحت میچلن سوال چیه؟ ما فهمیدم ما فهمیدم این تنها در کابل چقدر وقت بر ما کار میده که ما به پایش تبدیل نکنم تضمین کردن نمیتونه اینمی از جنب гарантии не даются. Говорит, ты сейчас выйдешь, где-то ударишь, и все. Он не понимает, о чем я خراب говорю. شود دیگه خب خراب شو می خودمی بلانس و سیستمش و چیزایی که نمیل برای Без میشه удара. تایرش بفته اینمی هنجن کس ضمانت نداره نفهمید انجن؟ سوال آه. یک چیز برات میگم ما- نه مطلب او تو را نه گرفتم. نه برو از یعنی- سوالش نه خالی بگو که اینمی که برای از میجه و اینمی Ну, здесь, как обычно, включается режим. На этой машине ездила женщина в больницу или мула только по пятницам. смотри, все, я у него и выбил, он сказал, год, наверное, точно не будет ничего нужно делать. Год без проблем. Год без проблем. Все. Сейф. Ой, нормально. Если она стоит. Да, если она стоит. Ну, что ты хотел? Все. باز هر قدر موتر نوتر بخری همون قدر Чем новее خطر машина, می‌کنه. тем легче یعنی он будет. موتر мне بخری понятно. ضمانت میکنم برات که 5 سال Вот. Вот этот Trail красавчик Edition почем? تریلیشن است 5 лет тебе, говорит, будет نوارد работать. است، این موتر دیگه تا 5 سال Год اگه цена, قطعی سفر пробег. کنی، Ага. Соличан سالش 2009 است 2009 года, она. سال تولیدش 2009 تریلیشن است رنگ Чан салан داره. с машиной? Ну, вот этот Шаш видно прям, салон. он красивый. بعضی از موتر سفید И دیگه رو кузов هم хороший, نرای ما не подмятый. شش سالن است. Лакокрасочная тоже нормальная.
Ну, и И стоит. цена сколько? Кимадыш? قیمت از این موتر 19000 19 тысяч. 19 тысяч, ну пятнашка, короче, реально. Почему так 15. скидывают у вас? Да потому что нужно... Ну, Они смотри, есть люди, которые накидывают. приходят, просто не знают, что такое машина, что под капотом. Они знают, что 4 колеса есть, руль и все, и продают. 15 тысяч долларов это меньше, чем 1,5 миллиона рублей. Это новая Гранта со всеми опциями. Мгм. Ну, плюс-минус чуть-чуть добавить. Хотел сказать, поднялись выше по течению. Хозяев нет, мы присели вот здесь посидеть. Ждем. Сейчас нужно найти электричку. Почем стоит, интересно. И крузачок увидеть. Вон мужчина. Что он говорит? Пустые бутылки собирают. Пустые бутылки мужик собирает. Кто в машинах едет, выкидывает. Чтобы не выкидывали, ему отдавали. Он потом их поедет и сдаст. А он не бронированный. Toyota Prius. Год какой? Свалы Чандаси? 2010 года. Праворульная. Стартовая цена идет 6 тысяч. Можно взять даже 6 тысяч подешевле, Да. Это меньше 480 тысяч рублей. Салам алейкум. Да. Я бы с удовольствием такую себе взял машину, поменял себе на свою гранточку. Челдер, Нас интересует вот этот крузак. Это, короче, крузер, он бронированный, уже с номерным знаком. Минус 5, это значит года 3-4 уже в Афганистане. Какого года он? Суалы Чандаси? این سال 2010 2010 года. Бронированный. Бронированный. Климатыш? داره مجدم این قیمتش 30000 دلار 30 тысяч, ну, торгу месяц, я думаю. چیزم داریم У меня нет слов. Бронированный. Без документов, точно в таком же состоянии, бронированный 18 тысяч долларов. Да, без номерного знака. 30 тысяч долларов. Это у нас 2600. Ну да, он бронированный, по нему видно. По кузову не вижу никаких. Вон видно броня. Вот так вот. Prius за 6 тысяч долларов, это вообще... Здесь без документов 18 тысяч долларов. Так, 18 и 20 тоже у них имеются. Lexus почем вот это? А и Lexus Чандас 2009 مدلش هست قیمتش 38000 2009 года. 2009 года модель, 38 тысяч, начальная цена, можно будет договориться. Уже почему на Lexus сдали, такая? потому что это новая, она не каталась по Афганистану, уже сдали документы на номерной знак. Получат это, то есть она была только за границей. Насколько... لکسس زری هم داریم У нас, говорит, еще на втором этаже есть Lexus броневик. بالا Можем посмотреть? Миша, пошли. Поднимаемся на второй этаж. Вот здесь вот все самое интересное. Lexus. 570 бронированный. Год и цена. Суалы Чандас Вакимач. 2010 года. Кимач? 15 тысяч это без документов она. У нее ничего нет, это 15 тысяч. А как понять без Ну, у документов? нее нету документов, то есть это надо будет самому потом ходить заниматься. Ну сколько это Растаможку станет? потом Сколько надо будет. станет? Ага, мила кулиша масулку нее кимат чи нам пропалит ее чан меши. 15 тысяч долларов. امروی مسئول برشان میتیم 1,300,000. 30 тысяч. А, еще 30 Я тысяч же тебе сверху сказал, надо? ее надо обратно растамаживать. Ее привезли так, без растаможки. Я могу на такой ездить без растаможки здесь? Или это мне надо быть человеком Т? Да, тут надо быть человеком большим, влиятельным. اونو чтобы- دیگه هست 2012 وان زریستن То есть Вот есть... 2012 тоже есть? زد مرمی هست Тоже это. 12 مدلش یا هم بدون مسئول است باز مسئول کرده برمی Вот, 12 чандасы. یه قیمتش فعلا چیز است 18000 میگه امروی مسئول بازی یک 7000 دلار گمرک بود کوالیتی 18 тысяч. ایرم 30000 برتن Он без документов? Без документов 18 тысяч, еще 7-8 тысяч будет на всякие документы и все остальное. На растаможку 32, он говорит, я полностью его вам отдам. 2012 года.
Ну, пускай 30, допустим. 30 Да тысяч еще меньше можно. умножить на Оно так не выйдет. Ну, может, 2700, 28 можно. 2700, 2800. Ям зарези. Тоже броневик. Это сотка или 150? И 2006 модель. Модель 2006. $2000. И модель 600 است یا 500? Не, модель 2005. Сотка? Ну, нормально. За 12 можно за десятку выиграть броневик. Кататься совсем-совсем уже. Это 12 тысяч долларов бронированная сотка. Нормально. Хеликсы есть, он еще. Хайлуксы. Зеленый Свадас 2015 модель. 2015 года обычный не бронированный. Чант? И قیمتش چیز است مکتوب است. Мактубас مکتوب است قیمتش 25000. 25 тысяч. Еще номерного знака нету. А с номерным знаком сколько будет стоить? Ага, палету чудовищ выиграем. Чант? 25000. Совсем 25. Ну, значит, Еще они сейчас просто отправили документы на номерной знак, он это уже с учетом того посчитал. Ну, Ну, они- можно будет за 22 взять, я думаю. 22, это у нас 2 миллиона рублей. Вот и, пожалуйста, то, что ты любишь, уважаешь, ценишь. Ну, мне да, нравится. так. این عینکس که پلید 25000 زریست 2015. И чем Иран Бугарская? این زریست і قیمتش 40000 دلار است. Броневик 40 тысяч, минус 3. Минус 3, значит, лет 8 уже в Афганистане. Броневик тоже. لامبر اینا چند؟ بگی دیوالر ما مسکن ببره کار ما لامبر بگی دادن Зайц. آجا آقا مسئول شمالی میرم چه خدمت Саламати, Джон Джор Баша, Бахайр Башин. Ходафис. Чанда кематази? 40000. 40 тысяч. Но она full, полная. Она говорит, то есть full комплект со всеми там климат-контролями, всеми делами. Ее сделали в Дубае, не тут Toyota наша, а в Дубае. Стопроцентная броня. Кто покупает такие машины? Ну, мы уже задали этот вопрос, он сказал, что такие машины покупают организации международные, внутренние компании и государственные чиновники. Люди. Все. Обычные люди. Государственные чиновники, пошли. Обычные люди. Открыли нам сотку. Ну, кожа, рожа, все дела. Вот обзор такой, конечно, у нее небольшой. Вот из-за этой еще полоски. И двери очень тяжелые. Они вообще не опускаются? Нет, не опускаются. Это дизельный двигатель у них немецкий стоят, который делались для Германии Toyota. Ну, здесь такие нужны. Это же Афганистан. Здесь без брони никуда. 2011 года Prius. Вот его готовят за 5000 долларов. Он еще весь в пыли. Нечего сказать. За 10 тысяч долларов можно купить Prius какого года? 2012 года, леворульный. С каким пробегом? Километр я думаю, Prius почему молодой 100 тысяч. Ну, у них всегда так, он не говорит точно, говорит 100 тысяч, 200, 180, От ну, 100 не до меньше 100 тысяч. Битрезер от Чаковак, Дербом. Впереди машина едет, и я вот смотрю, там в багажнике сидят 2 мальчика, по-моему, и 2 девочки. У нас бы, конечно, так не разрешили никогда ехать. Ну, во-первых, мало ли он выпадет сейчас, выпадет и попадет под машину. Конечно, безопасность отсутствует. Они даже умудряются на ходу передать из салона воду. Я вот честно вообще не одобряю такие вещи. И неважно религия, неважно страна, где бы это ни находилось. Я считаю, что родители, взрослые вообще безответственно себя ведут, посадив детей в багажник.
Полностью согласен. Можете меня критиковать, осуждать, но... Нет, это неправильно, Денис. По технике безопасности в любом случае это неправильно. То есть нельзя расценивать жизнь своего ребенка настолько легкомысленно. Ну вот сейчас лежачий полицейский, ты в него въедешь, они подпрыгнут, упадут. Как я смогу затормозить? Не, ну да, тем самым, в смысле, он еще и подставляет. Видишь, тут опять момент какой. Если бы гаишники, ДПСники за эти вещи Да. сильно хлопали, прям на деньги, прям вот Согласен. нормально, или, ну, я не знаю, как тут наказать человека, этого водителя, такого бы не было. Мимо ушей все это пропускается дело, поэтому... Не, я согласен. Такие красивые инжирки. Сколько ты возьмешь? Килограмм, 100. Я кило харизми битамяла. Недорого для килограмма. Он очень сладкий здесь. Нас посетил голод после просмотра авторынка. Очень красиво. Все такие тележечки. Чистые. Вижу много манго. Виноград, груши, яблоки. Нектарины. Персики тоже по 100. Все по 100 почему-то здесь. Как фикс прайс. Здесь какие весы у него интересные. Сейчас он будет поднимать. Если правда. Чаша правосудия. Ну да. Бландочка стоит. Слушай, ну, там такой разбег плюс-минус полкило 300 грамм. Он знает все. Даже в конце дня он килограмм 10 домой уносит. Я газоли баста. Ты хотел без сдачи выйти? Я просто хотел посмотреть, что там прикольно. Очень интересный сорт груши. Прям понравился. Ну и манго, которая доживает свои последние 3 дня. Ну все, на солнце она увядает потихонечку. До намаза осталось полчаса. Народ закрывает лавки. Уже нету такой активности. Говорит, похож на болгарский язык. Человек, видимо, был в Болгарии. Похож на болгарского перца. Сочный. Груша вообще просто. Хочется заматюкаться. Не, ما كل الجواب جردان. هو أثر مردم. Блин, она нежная, реально. Ну все? Вот ты говорил, они Груша прям с внутренностями. открытые все, да? Сливу взять? О, там какие груши, смотри. Вообще какие-то красные груши и корешок, смотрите. Почем Я они? скучал, Абатани, Кандор, без Кандагара. Почем они? 130 афганы. Не, ну кандагарскую грушу грех не попробовать. Да посмотри, какая она классная. Красная груша, но ее нам почислили. Ой, это очень интересный вкус. Она прям с кислинкой, да? Что-то клубнично-виноградное. Здесь прям богатый вкус такой. Это очень кайфовая груша. Первый раз такой пробую. Она стоит того. Хорошая. Вообще четкая. Мне и та понравилась, и эта. Та прям, знаешь, истекаешь Да, сок сочный был. Груша обалденная в Афганистане. Тем временем дедушка предлагает. Это что такое? Это Масвок. Масвок Масвок. называется для того, чтобы чистить зубы. Перед намазом, после намаза, после еды. Реально прям чистит? Да, она очень отбеливает зубы. Отбеливает даже. Это сунна наших пророков, поэтому... Смотри, и ты вот ее руками потрогал, Да, ничего? потрогал. А я ее потом в рот Нет, все ты ее потом засуну. сполоснешь, понял? Разжуешь и потом вот так вот, как... Что ты будешь чистить? Щеткой. Да, именно так.
Вот что тут я знаю, что такое. Я думаю, его нужно попробовать. نه دیگه جای میریم Кабобы. کباب خورده کباب جور شد Слышь, چی میگی؟ а сок? قابلی هم قابلی جور شد نفرش برام пробуй что тут На палочке? на палочке конечно все цивильно что-то Между прочим, это один из моих любимых вещей. Почем он? چند است 200 100 Давай вот этот, который за 100, и прямо сейчас съедим ее. Ну он прям ягодку поджимает, да? Лишнее не докинет. лишний докинь Но у нас есть палочка, скажи. пусть кинет еще одну тебе. А мы можем постоять поесть? Мы ему не будем мешать? Да я думаю да Ну, не надо пакет, скажи. пластик накол мижами Надо есть пока. солью посыпать Не-не, какой соли. намаз надо. Перцем. Да. Отлично. Ташакор. Угощайся, Благодарствую, сэр. дорогой. Мне нужно правой рукой взять, подожди. Ты в курсе, да, всего? Что происходит? Да. Великолепно. Слушай, а почему холодный внизу? Ну потому что он лед А, положил. там лед. Она не попортится быстро. Я вообще люблю вот это. Давай, наверное, заканчивай. Оставь место для еды что-нибудь. Эти фрукты. Просто прелесть. Слушай, внизу вообще ледяные прям. Мгм. А мне нравится еще сок от них. Но не отмывается ничего после них. Если ты запачкал одежду, я имею в Все, я виду. не могу остановиться. Очень вкусная штука. Это как... Я даже не знаю, как это писать. Очень вкусно. Это очень вкусно. С кислинкой, со всеми движениями. Те, кто родился в Китае, поймут. В Китае много? С кислинкой вообще просто. Как будто Коробный. как будто новая жизнь начинается. Да. Давай я подержу, хочешь? Нет, все хватит. Сначала его ешь, он такой кислый-кислый, а потом уже начинаешь Ходить во вкус. понимать, что он сладкий. Да, сладковатый. Блин, дай бог, он упадет на меня. Да, да. Год потом будешь отмываться. Весь день мы катаемся на машине. Вот если посчитать, сколько раз натирают эту машину, это, наверное, раз 10. Вот куда бы ты ни приехал, сразу подбегают дети, начинают ее тереть. И не только дети, это взрослые. То есть 10, 20, до 50 афгане. То есть давайте поставьте, мы будем ее охранять. Он прям серьезным лицом на автомате подходит к вам, загибает зеркала, поднимает щетки. Все. Он под охраной. Это ваш автомобиль. Что это значит? Хорошо. Ну, сейчас. Это значит не отключать камеру, правильно? Да, да, да. Афганский двор. Нет, вернее, кабульский даже вот так. Что у нас впереди? Министерство городостроения. Тоже закрылись, замуровались. Ну, оно всегда будет. То есть гость не ходит в ванную, в туалеты, где-то мыть руки, а моется все прямо за столом. Правильно? Правильно. Сейчас у нас большая дегустация домашней афганской кухни. Я же говорил тебе, да, Каус, что уличная еда, ну, ассортимент слишком мал. Я не буду лукавить, там не такой большой выбор будет. Согласен с Домашний, тобой. я смотрю, уже намного интереснее. Мантышки с нохат. Так, здесь что у нас? Вот здесь курица с приправами горячая. Это котлеты по-киевски. Или как? По-афгански. По-афгански. Ну, да. Салаты, которых я не видел
последний месяц уже. Рис, он, наверное, предварительно чуть-чуть поджаренный, да? Да. Что здесь, видишь? Котлеты фри, еще что-то. Вот это моя любимая штука. Это баклажаны. И здесь тоже, ну, это произрастает в Афганистане, Пакистане, Индии, Бангладеше, вот, то есть в этих частях. Бамья. Я хочу начать вот с этой штуки. Уж очень аппетитно выглядит горох. Ну, естественно, так как я 40 лет прожил в Пакистане, люблю перец. С чем? С мясом, Мясо? с фаршем, да. Здесь как-то по-другому делают фарш. Я уже не первый раз замечаю. Здесь не рубят его. Нет. Здесь через мясорубку. Мясорубку пропускают, еще добавляют потом перец, чеснок, Ну, лук. он отличается очень сильно. Так, вот эту штуку возьмем. Это как называется? Это куфта. Куфта. Котлеты по-афгански. Вкусная штука. Зажарка прям обалденная. Вот реально. Ну ты ждешь что, чтобы я не хвалил? Нет, Ты же понимаешь, что без вариантов. не, ну я имею в виду правду, лучше сказать. Не, ну... Я пришел в гости и такой, да нет, это Невкусно, да? Ну, конечно же, все вкусно. Вот, салат хочу. Я реально очень соскучился за последние 2 месяца нахождения в Афганистане по салатам. Здесь есть овощи, но нету салатов. Тоннами куда-то, миллионами тонн продаются помидоры, салатов не найдешь днем с огнем. И еще, когда мы пришли сюда, я попросил что-то охладительное, ну холодное вообще. Принесли напиток, я такой напиток пробовал в Индии. Здесь вот все-таки эхо Индии отдается. Вода, туда выжат лайм, и всегда есть привкус соли. Вот в Индии еще туда могут насыпать перца и чуть-чуть сахара кинуть. Добро пожаловать в Афганистан.